и это наша постоянная рубрика мы готовим мы готовим всякие вкусняшки бля, для вас ребята ну, сегодня мы замахнулись на эм, так сказать на более такой э, кухню премиум класса такой мы сегодня будем херачить короче э, лосось ебать вот лососятина видите лосось блять вкуснятина да а спонсором э, сегодняшнего нашего видео это зев вот ссылка под описанием вот, заходим это всегда свежеспиченные продукты с любого гипермаркета э, любого региона россии захотел покушать зев всегда поможет да. в общем спонсоры прорекламировал прорекламировал так, извини зубов мало возраст уже когда все давайте начнем подготовочку да. э, собственно лососятину лосось мы сейчас немножко обхуячим короче вот так вот нет не будем не будем я хотел его отпиздить короче дичайшим молоком да, под этим да. но так как я кулинар уже такой уже ну такой ну, кулинар ебать короче мы вот, берем масло и короче объебашиваем короче вот вот так вот чуть-чуть вот, вот так вот чуть-чуть маслица вот так вот обхуячиваем блядь. извините я не буду трогать штатив чтобы дабы ну, руки в говне короче как обычно да я подготовил надо для для презентации потом по-другому будет я приготовил салатик это свежие огурчики свежие Euh, укропчики свежие не уж собственно да, собственно да сейчас мы возьмем оботрем руки еще раз, раз. Вот. все я прорекламировал да кстати у нашего спонсора еще прекрасные э, корма для котов короче дичайшие вкуснейшие собственно как и такого бюджетного варианта это вот китикеты так и бакшери, тоже такие мощнейшие но ну, это у меня кот жрет ну и бывает и я жру да не я не жру да. бабушка посмотрит скажет ну что уж ты позволил еще то действительно да все у нас сковорода обхуячена уже этим э температурой так, блядь, сейчас тут немножко камеру затяну везде, блядь. Вот. Блять, не туда. Вот, вот. Вот видим. Сейчас будет вол волшебство. Да. Ух ты, рожа какая. Да, ну ладно. Это все, конечно. Чуть-чуть. Чуть-чуть вообще, чуть-чуть. Да, перец ничего не добавляю, потому что перец будет гореть. Гореть, будет терять, гореть, а она этого категорически не надо. Сковорода именно чугунная без теплона прекрасно. Да, сразу ебанем соли, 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 ебанем конкретно, просто вообще охуящим солью пиздец как отмечем. Заметили без всякого, без всякого перцев и ярцев да сейчас все на вашем глазах специально не думайте что тут какое-то постановочный какой то все Нет, все по-настоящему лопаточка дед дело когда сейчас тарелочку для... не переворачиваем Да, но так как у нас нет лимона, ну, к сожалению, нету. Собственно, спонсор в последний раз последний лимон собрал. что -то пошло. То мы... Чуть-чуть. Но это, это, конечно, мне сейчас все футблогеры скажут, что ты делаешь, что ты делаешь. А я я, а я вот так делаю. Ну, так вот чегунина чугун, очень сильно разогревается, поэтому сейчас оно дойдет. Прекрасно дойдет. На этом этапе можно уже и порки общить. У меня есть разные приправки. Очень хорошие крылья, вот, допустим, это такая есть приправка для, как ни странно, маринования сельди Но там есть кориандр, там есть водичка там, в общем, они сказать, дополнят они. Они не, не будут в стороне, они как бы будут заебить. перчики я сейчас беру большую много, но сейчас это немножко. А вот сейчас я уже добавляю масло, так как стейк у нас запечатался. И сейчас уже на этом этапе мы будем придавать уже такой завершенный который вид уже. Обязательно, кто не любит шкурку, я люблю шкурку. Он готов, не надо его. Рыба приятная, рыба вкусная, рыба не, не дешевая, поэтому ее не нужно. Обязательно, обязательно давайте, обязательно вот давайте э, любому мясу, любому отдохнуть. Это чтобы соки, соки, которые сейчас распространены по краям стейка, вернее, внутри стейка, они находятся внутри стейка, они как бы сжимаются, вот, все соки, чтобы они распределились полностью на... на блядь, да что ты, блядь, крутишься, это как мандаложка, блядь. Вот. Ну, все, мы его, в общем-то, У меня без гарнира там без. Хорошо сюда рисок. Просто рис. Обыкновенный рис. Рис, по-моему, варится один к двум, по-моему, если не соврать. Не, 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 каша, а чтобы рассыпчатый был. То есть на стакан риса два стакана воды. Ну, такое незамысловатое. Такое, может быть, где-то такое, блин, катается как проститутка, блядь. Да ебаный стыд. Ну вот, короче, вот такая хуйдай была, получилась. То есть не едет степени прожарки. Ну, скажем, блядь, вырез, так она не приготовилась. Сейчас я возьму. Ну, наглядно вам покажу. Что она прекрасно готова. Прекрасно. Посмотрите. Это розовато, я, конечно, нарушил правила. Но посмотрите. Это розоватое, полностью приготовленное, сочное мясо, лосось. Ну а запах блин, вам не передать. Готовьте всяко, готовьте по-разному, готовьте. Главное, готовьте и жрите, блин. Да. Особенно если алкашня, блядь, то жрать по-любому надо. И это спонсор, вот, это Зев, блядь, в говне каком-то. Не, не Зев в говне, а ссылка в описании. Это был Турист Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, ставьте дизлайки. И не смотрите это говно. Ну это реально говно. Пиздец. Увидимся, как обычно.